Ай, какое прекрасное утро. Всем привет, ребят, меня зовут Саня, добро пожаловать на мой новый видеоролик. И сегодня, ребята, мы наконец-то, спустя несколько, дней, месяцев, мы находимся с вами наконец-то в Майнкрафте, деревне жителей номер 38. Я в бодренном настроении, готов заниматься, работать. Вот, проснулся в своем домишке, как вы понимаете, вот. Вот, и, ребят, что изменилось, пока я не снимал про ролик нашей деревни. Начнем с того, что у нашего жителя мэра нашего зовут Григорий, был обнесен сверху еще забора, проволока. Да. Ну, не проволока, решетка, чтобы забор, мы подняли его. Вот, подняли, чтобы никто не пролез, потому что бандиты могут не спать и нагрянут к нам в гости. Это раз. Во-вторых, давайте выйдем с вами на улицу. Ой, наконец-то весна, наконец-то весна, солнышко. Наконец-то. Домик у нас построили слева. Вот, мы с сожителями, конечно, заселили туда 2 жителей. Пусть живут, радуются жизнью. Вот, ну, а там эти домики и остались. Конечно же, живем мы хорошо, отлично. Мы не чувствуем никаких проблем. Свинка гуляет. Вообще у нас все отличненько. Так, ладненько. Что я хотел вообще? Вообще, мне довольно, ребят, скучно. Потому что мэр мне выдал зарплату. Мне вообще сейчас работать не надо. У меня недельный отпуск. Потому что я весь прошлый месяц работал на ферме. Я просто не знаю, чем мне заняться. У нас нет никаких развлечений таких вот грандиозных. Ну, не знаю, чем заняться, конечно. Ой, скукотища. Просто скукотища. Чем бы заняться? Ладно, я сейчас подумаю, скоро к вам вернусь. Короче, ребята, я придумал. Я просто буду тупо сидеть в своем телефончике. Посижу, может, времени пройдет по-быстренькому, и все будет хорошо, я лягу спать, потому что мне, отпуск у меня. Так что просто посижу в телефончике, ну, допустим, поиграю в игру, все будет окей. Такс. Вот, в эту игру поиграю. Такс. Ну, давай, пики, давай. А? Это кто это так мне постучал грозно? Так, не понял, блин. Так. На паузу. Все. Поставим. Кто, так грозно, там сейчас стучал? Ёпарасоте. Еще и дождик пошел к тому же. Так. Ну, никого нету. Странно очень все это, конечно. Кто мог мне постучать? Скорее всего, какие-то шутники. Ладно, отложим это на потом. Давайте с вами продолжим играть в телефончик. Я тут такую игру прикольную нашел. Так, ладно. Сядем, так, с паузы снимаем. И давай, беги. Ну вы, дебилы, ну кто вот мне, стучит? Так, пауза. Я сейчас этому дебилу по башке, постучу. Пошли отсюда опять, ну вот, 100 пудов шутники. Вот, может, житель, кто это делает? Еще раз, кто-то постучит, я не знаю. Я ему, по лопаты, огрею, по башке. Чё за фигня, я не понимаю. Странно очень как-то. Так, посмотрим, а что у меня там вообще в сундуке? Так, ну, так себе. Так, ладно, я остановился. Я хочу в свою игру еще раз поиграть. Хочу в игру поиграть свою. Ну, вот 100 пудов сейчас кто-то постучит. Вот я вот зайду, я сяду, Сейчас вот 100 пудов кто-то постучит. Сейчас. Так, с паузы. Так, ладно, все, продолжаем играть. Так, давай, пики. Вот так, отлично. Отличненько. А ты-то давай. Ну, что это за хрень такая? Ну, вот кто вот, ну, с паузы. Так, я сейчас не знаю, что я этому, придурку сделаю. Я сейчас, Сейчас я тут кое-что возьму.
Сейчас этот придурок меня греет, блин, по башке, блин, мотыга моя железный. Задолбал, блин, уже. Стучит, блин, и грохочет. Вот кто вот это твою дивизию делал? Вот кто это, блин, делает? Жители эти, что ли? Жители? Жители, блин. Жители, это вы мне там, что ли, стучите? Жители, это вы мне там стучите? О, привет, Саня, что случилось? Ничего, это вы мне стучите по калитке? Нет, не мы. Мы там занимаемся своими делами. Ладно. Не они. Может, те жители? Зачем жителям делать? Мы дружим же дружно. Никаких пранков не устраиваем. Ладно. Наверное, что-то себе перегибаю палку все-таки какую-то. Ой, ладно, тогда продолжим играть в телефончик. Так. Давай. О, как отлично. Как хорошо. Да, давай. Давай. Так, давай. Пауза. Я не знаю, что я сейчас с этим придурком сделаю. Он меня задолбал уже. Вот реально, вот просто, блин, вот у меня слов нет просто. Так, ребят, я, скорее всего, буду ждать ночи. Я так не смогу сейчас. Так, ладно. Вернусь, когда уже будет вечер. Так, дорогие друзья. Я к вам вернулся. У нас сейчас в данный момент наступает ночь, закат. Сейчас все жители будут ложиться спать. А я хочу все-таки выяснить, кто, блин, стучит мне, блин, по этой моей, блин, калитке или по камню там стучит, блин. Я фиг его знает. Уже сейчас, блин, уже сейчас скоро будет ночь. Вот уже солнце садится потихонечку. Так, ладно. Так, солнце уже село за горизонты. Ладно, ребят, тогда буду ждать, кто будет ко мне стучать. Блин, заснул. Сколько времени? Уже ночь. Ребята, случайно уснул. Блин, Боришка никто не приходил ко мне. Странно все так, конечно, связано. Зачем стучать, блин, по двери? Зачем-то, блин, от игры меня отыграть. Кстати, я дошел до 10 уровня. Так, ладно. Будем ждать, кто будет стучаться в дверь. Скучно. Может, телефон поиграть? Не, скучно. Ну, какие звезды красивые сегодня. Так, опять этот стук. Ну, блин, ну ты, овечка, это что ли делаешь? Чё за хрень вообще, я не могу понять. Ладно, блин, довольно холодно на улице. Луна уже, блин, поллуна поднимать. Так, ладно, пойду я. Ну чё вот это было, блин? Я только хотел, ну... Вот куда вот он сейчас, блин, побежал? Мне, блин, что с ним, блин, пробежкой заниматься? Никого нету. Странно. Ну, стоя уже странно не пойду, блин. Так, ладно. Кто вот это делает? У меня такой вопрос. Не понимаю. Так, ладно. Ну, что, ждать буду. Ай, блин, ждать. Вот как вот меня вот, ребят, если честно, задолбал. Вот, блин, сегодня меня отвлекали. Завтра, что ли, еще меня будут отвлекать? Не понял. Вот сейчас слышал стук. А там никого нету. Не понял, это что за хрень? Блин, мне это совсем не нравится. Вот, блин, калитка стучит, а там не запираем на все замки. Все, просто стоим. Кто там ломится, блин? Ну там никого нету, там никого нету. Ё-моё, блин, знаете, мне так вот очень страшно, ребят, потому что, блин, какая-то паранормальщина. Вот кто ко мне стучится? Вот кто ко мне стучится, блин, в калитку эту грёбаную? Кто вот мне, блин, стучит? Страшно. Блин, он не перестает, блин, стучать. Ну мне... Отстаньте, идите спать, блин. Кошка, блин, там какая-то лазит. Так, ладно, ребят. Будем спокойно ждать. Блин. Страшно, блин, аж как. Не страшно, очень страшно, ребят. Просто. Дзин-дзин. О,
Мэр звонит. Странно, ну-ка ответим. Алло, мэр, привет. Алло, Саша, привет. Слушай, у меня какая-то фигня, блин, происходит, блин. Жители названивают, говорят, что к ним кто-то стучится. Стучится? А, мэру, знаешь, у меня такая же, блин, фигня, ко мне, блин, кто-то в калитку стучится. Я не знаю, я перепугался, днем еще кто-то стучал. А, у тебя тоже самое? Знаешь, блин, я когда спать хотел, какой-то ненормальный стучит, просто я подхожу, там никого нету. Один раз, я когда ждал его, кто-то постучался просто в калитку, но я стоял и смотрел на нее, и там никого не было. У меня вот то же самое, мэр. Ты понимаешь? Ты слышал? Это что, это к тебе стучат? Да, это, блин, стучат ко мне. Я не знаю, что за фигня, блин, происходит там. Слушай, вот знаешь, мне вот одному, блин, страшно, конечно. Может, ты ко мне придешь? Не, мэр, давай-ка лучше без этого обойдемся. Я хочу, блин, посидеть еще, блин. Я хочу пожить все-таки. Ладно, хорошо, пока. Извини, что потревожил. Пока. Ладненько, блин, ребят, что за хрень? Я не могу понять, блин. Страшно, однако. А? Кто выключил свет? Блин, что за хрень? Алло, блин. Кто свет выключил? Что за хрень? Что за хрень, блин? Не понял. А? Что за хрень? Ты кто? Ты кто? Отвали от меня, придурок! Я не буду... Я не боюсь, у меня меч есть. Ты думаешь, что ты меня победишь? А еще как? Я тебя выиграю. Ха-ха. Стоп, это... Стоп. Картина говорящая? Не понял. Да. Бу. Ёперный театр, говорящая картина! Ну нахер! Я сваливаю из этой деревни, из своего домишки. Куда бежать, блин? Че, круги наматываю? Быстро к мэру, к мэру, к мэру. Бежим, бежим к мэру, к мэру. К мэру, бежим, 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 бежим к мэру. Блин, ребята, у меня такой адреналин сейчас. Просто ёперный бабай, у меня просто слов нету. Житель, блин. Мэр, ты где, блин? Свет, блин, у него вообще свет. Мэр, ты спишь, мэр? Ну ты спишь, что ли, блин? Проснись, блин. Там какая-то хрень творится. Саша, ну чё ты меня разбудил? Мэр, там какая-то хрень творится. Хрень творится. А сейчас ты в ад отправишься. Что за хрень, блин? Мне на помощь, блин, жители, кто-нибудь, помогите. Пожалуйста, я жить хочу. Тебе не уйти из этой деревни. Нет, я уйду из этой деревни. Все, я уйду из этой деревни. А? Чё за фигня? Ты куда меня поднимаешь? Вниз, вниз давай. Зря ты на это согласился. Нет, нет, не надо. Пожалуйста, я умоляю тебя. Ты куда меня понес? Нет, ты куда? Прощай, Саня. Нет, нет, помогите.